В центральной России стало прохладно, сейчас у нас минус 15, в Воронеже ассистент, градусник. У нас есть лаборатория, есть бахта, и этот сруб капитально промерз. Ну, здесь, конечно, не минус 15, наверное, минус 10 или минус 12. Очень жаль, что у нас из термометров только для сауны, но он показывает четкий 0. В этом видео мы покажем и расскажем, как почистить стекло подручными средствами, за сколько бахта нагреет это помещение до комфортной температуры и сколько понадобится дров. Сейчас время сколько? 14:24. Доказательства. Есть холодная бахта, есть холодное помещение, есть холодные руки и ноги. Давайте приступим. Первое. Как почистить стекло подручными средствами без применения каких-либо дополнительных химических или еще свойств. Для этого нам понадобится лезвие от строительного ножа и обычная сухая тряпка. Салфетка, все что угодно. Есть стекло у бахты, которое не сильно закопчено, но по уголкам есть некие следы копоти. И каким образом ее чистить? Приставляется нож достаточно плотно и проводится по стеклу. Этим ножом собираются все следы, получается, копоти, которые есть на стекле. Ну вот, ее совсем немного. Вот обычным строительным ножом стекло отлично прочищается от сажи. Я такое мероприятие делал и на работающей печи. Все, стекло фактически чистое, то есть протираем остатки любой салфеткой или тряпкой. Смотрите, даже приобрело нехарактерный для стекла блеск. Как мы хорошо почистили. Мы все замотивированы сделать это быстрее. Печь холодная, дымоход холодный. На первом этапе в промерзшем помещении могут возникнуть проблемы с тягой. Каким образом сделать так, чтобы это не возникло? Первое и важное, скрутить некое подобие факела. Еще я бы советовал на бахте при первой протопке в промерзшем помещении зуб-отбойник, который есть у нас, вот, выдвинуть немного на себя. Я прям чувствую, как нам будет тепло. Поддымливать не поддымливает. Дымоход сейчас будет прогреваться. Для растопки лучше использовать сухие тонкие щепки. Сейчас мы прогреваем дымоход и разжигаем некоторое количество щепы, на которую уже будем складывать дрова. Может с первого раза не заняться пламя. Добавляем бересты. Когда какое-то количество щепы разгорелось, дымоход прогрелся, уже можно заложить побольше дров. Раскладывать нужно равномерно по всей топке, максимально нагружая боковые стенки. То есть, чтобы огонь горел не по центру печи, а по бокам, максимально огибая боковые стенки, нагревая их, чтобы они уже нагревали ваше помещение. Заложим, наверное, все дрова, которые есть. Их здесь не так много. Следующую закладку сделаем топливными брикетами. А сейчас обратите внимание, зольник открыт. Камера будет передавать или не будет тот гул, с которой печь гудит. Как приятно потрескивают дрова, особенно когда ты замерз. Обязательно перед тем, как топить печь, проверьте шибер, чтобы он был открыт. Это очень важный и существенный момент. Не исключено, что на чугунных печах во время первой протопки будет выделение какого-то количества конденсата, который может скапливаться вот здесь, вот на варочной поверхности, может быть течь по лире. То есть можно будет это все протирать, чтобы у вас печь оставалась сухой, чистой, теплой и горячей. Теплый и горячий. Время сколько? 14:39. Дрова разгорелись, забили печь, фактически битком. Были еще остатки упаковки, которые, остаются от печей.
И мы замерзли, нам холодно, цель быстрее согреться. Да. Как работает шибер заслонка, шибер задвижка? Открыт. Процентов на 30 закрыт. Полное закрытие. Полное открытие. Экономия дров. Продолжительность работы на одной закладке. Но при интенсивном розжиге, когда нужно быстро растопить помещение, лучше все-таки топить с открытым шибером, что, собственно, мы сейчас и делаем. Время 15:09, мы перед этим заложили полную закладку. Ну, после того, как растопили, заложили полную закладку. Печь горит уже 35 минут. Я думаю, еще 25-30 минут при интенсивной топке, при достаточном количестве кислорода. Помещение уже прогрелось, ну, наверное, по ощущениям плюс 10, но градусник лежит на полу. Сколько там? Ну, плюс 8 получается. Наблюдаем дальше. Просто уже за 30 минут мы прогрели помещение, наверное, градусов на 15-17. Печь, находиться рядом с ней гораздо комфортнее. Ну, по поводу инфракрасного излучения, которое идет от чугуна, его практически нет. Руки, ну, вот сейчас от варочной поверхности, которая очень сильно нагревается, ну, расстояние может быть сантиметр-полтора. Нету инфракрасного излучения, которое жгет. Хотя от боковых стенок на ногах очень сильно чувствуется. Ну и конвектор тоже нагревает. Топим дальше. Очень часто, когда дрова достаточно плотно заложены друг к другу, то есть площадь соприкосновения, ну буквально два полена, там, 2 доски, что угодно, они лежат вот таким вот образом в топке. Они будут гореть сверху и снизу, между ними горения не будет. Если мы периодически передвигаем их, чтобы доступ кислорода был по всему периметру и горение, соответственно, отдача тепла, оно было равномерно и полноценно. Поэтому мы, когда готовим шашлык, мы передвигаем угли, поднимаем их снизу. Мы для того, чтобы котел эффективно горел, обязательно протряхиваем угли, система стряхивания. В дровяных печах система то же самое. Периодически нужно шевелить дрова, если они плохо горят, либо шевелить угли. Для того, чтобы доставить воздух вот как раз таки к очагу горения. Тем самым зольный ящик у нас выполняет ту же самую функцию. То есть мы добавляем воздух к нижнему участку пламени, либо ограничиваем его подачу. Очень красивое горение. Ограничили доступ через зольный ящик. Вот так открыто нижнее поддувало. Таким вот образом закрыто нижнее поддувало. Пламя дополнительно стелется. Все, отлично. Время посмотрели. Время 16:00, топить мы начали в 14:24, ну, примерно 1,5 часа. За эти 1,5 часа, честно скажу, она съела 1,5 закладки, то есть одну полную закладку дров, и потом подбрасывала еще полежка 3-4. В помещении сейчас сколько? Ну, получается в районе 20 градусов, пока термометр лежал здесь низко, сейчас опустился до 18 градусов. То есть это термометр обычный уличный, то есть 18 градусов, это 30 сантиметров от пола. А под потолком уже совсем комфортная, теплая погода. Мы показали, как чистить стекло, как растапливать холодную печь, когда на улице 15-17 градусов, минус 15-17 градусов, и за 1,5 часа она прогрела это помещение. Здесь, конечно, немного, примерно комната 6 на 4, где-то 24 квадрата, и высота потолков 2,70. То есть кубов в районе 80 она прогревает буквально за час. Естественно, не переводили в режим длительного горения, она работала на интенсиве, но на прогрев именно такой режим и хорош. Стекло не закоптилось, топили дровами, купленными сегодня утром. Дрова нынче дорогие, единственное, что могу сказать. Лира классная, красивая, бахта эффективная,
тоже красиво. Сейчас подложим печь и перейдем на атмосферу. Дымоход там такой же холодный. Обязательно расскажем первое, второе и третье, что нужно делать при растопке печи.